сети. На все это может быть еще с одной точки зрения, которая называется геометрические места точек. Две точки А и Б. И представим себе, что это два колодца. So imagine we have a field and we have two sources of waters, two wells. По-английски, по-моему, колодец means well. And people live in different places. And some of them, for some of them, B is closer to A. And they get their water from B. And for some of them, A is closer than B. So they get their water from B. Есть два колодца. Ну и каждый житель, где бы он ни жил, на плоскости, он ходит к тому колодцу, который ближе. Соответственно, возникает такая зона обслуживания того и другого колодца. Some people go to A, and some people go to B. Извините, да. А как будет человек, который между A и B? Ну, есть некоторые люди, которым... Ну вот этот человек ходит к А, да. А этот ходит к Б. Есть, естественно, человек, который живет посередине, но ему все равно куда ходить. Это такие особые люди, им оба колодца одинаковые. So the question is, can you draw the picture, the zoning picture? Где находятся все эти зоны? Где находятся те, которым ближе ходить к А? Где находятся те, которым ближе ходить к Б? И где находятся те, которым поровну? Ну, кто еще может нарисовать? So the question is, where now the plane is divided into three sets. A people, B people, and equal opportunity. So we take the middle point of AB. And what do we do? We construct a line which goes through this point and is perpendicular to this segment. So we make a middle point. And we get a line which is orthogonal or perpendicular, orthogonal. По-русски тоже это говорят, ортогонально, но это не очень. And so this is a blue line, and what do you say about this blue line? If somebody lives on the blue line, then what? So for the people who live on the blue line, the A and B are on the same distance. Why? Because this. This is a common segment. And this triangles are same. Because of two sides and the angle between them. So if somebody lives on this blue line, then A and B are equally close. So this on this line, this is equal distance. Yes. If the people is somewhere this. So now you can say the answer. So where are people who are for whom A is closer? Где же люди, которым ближе К? Просто все, что слева, все, которые слева от линии. In this part, A is closer. And in this part, B is closer. So this is just an answer. So это вы сказали, теперь нужно доказать. This to A from this point. This is person X. Yes. He lives on the left of the blue line. And you need to show that xb is bigger than xa. Надо доказать, что те, которые живут слева от линии, им b дальше. Почему? Because почему b дальше? От этой линии отложить
So we can also draw another perpendicular on that one. Okay, but why else? Oh, you want to use Pythagoras theorem? Yes. No. It's, we are far away from such And such. The second способ, this way is goes across the blue line and the... Okay, it crosses the blue line. And which you want. No, so есть некоторые решения из теоремы Пифагора, но поскольку мы это еще далеко до этого совсем, давайте попытаемся по-простому объяснить применительное понятие нижних чинов. Значит, вот почему? Значит, все правильно пока говорится. Точка, если она слева прямой, то это расстояние больше xb больше, чем xa. Но спрашивается, как это доказать? Есть ли какое-нибудь простое доказательство с помощью того, что мы уже знаем? Yes. Yeah. So you have a simple proof which uses only our known things. Okay, just show it. Okay, you also want to make a perpendicular. Good. So what? Я хочу И что? Да. Что значит меньше треугольники? Поменьше там что площади. Почему? Это там надо доказать. Если у двух прямоугольных треугольников одинаковый катет, а у второй катет у одного больше, то гипотенуза больше. А почему? По теореме Пифагора. Да. Окей. So then we came to the same argument, which is not, we don't know. But there is a very simple argument, actually, which you can guess. Which you can easily invent looking at this picture. So why AXB is greater than XA? Let's just look at this point. It's kind of S. So XB is equal to nature to XS plus SB. First we need to go to this line, to this point, and then we go to B. So can you guess the next step? Что мы делаем дальше? Мы хотим доказать, что xb больше, чем xa. Для этого мы разделили xb на две части. Сначала мы дошли до точки S, а потом от S идем в B. Теперь S, про S мы уже знаем, что мы знаем про эту точку. Будет больше, чем xa. А это в точности то же самое.
Чего мы хотели доказать? Значит, что мы доказывали? Мы доказывали, что для точек в левой полукружности у нас А ближе, чем В. А доказали так, что мы представили себе кусок В, посмотрели, где мы пересечем середину перпендикуляра. И заметили, что в этот момент нам одинаково оставалось идти до А и В. Поэтому все эти кусок можно записать как путь отсюда, сюда и сюда. И естественно, что теперь мы видим, что это просто путь В, но не прямой. Но он длиннее, чем прямой путь. Соответственно... В школьном учебнике это не так доказывается. В школьном учебнике говорят, против большей стороны лежит больший угол. Ну, это есть такой способ. Там, ну, там все делается через эти слова, без неравенства треугольника. А вот в качестве такого основного оружия используется сравнение углов. То есть сравнивают угол XAB и угол XBA, и говорят, что очевидно угол XAB больше, ну потому что угол SAB такой же, как угол SBA. Нет, но это отдельная техника, надо отдельно разбирать, почему это больше. Нет, я просто, чтобы они не удивлялись потом, что в школе учебники будет не так. Там техника с, вот именно такая, с углами.